Здравствуйте, мои дорогие. Очередное стихотворение называется «Туннель». Только утро в окошко пахнуло, только завтрак накрыт на столе. Ты в объятиях моих потонула, ты ведь жизнь мне дала на земле. Для тебя я сверну все на свете, для тебя покорю Эверест. Ведь теперь за тебя я в ответе, ты ведь стала всех лучше невест. Мир закружит нас вместе до срока, что отмерена книга небес. И какая бы ни жгла нас морока, победит только главный процесс. Нас любовь от всего зла укроет, от невзгод и печали судьбы. Ведь она очень многого стоит, ведь любовь — это бремя борьбы. Мы с тобою, держася за руки, словно флаг пронесем до конца. Эти светлые в радости муки появления родного лица. Первый сын — это Божий посланник, он изменит природу и быт. Может быть, он окажется странник, может, сделает славный кульбит. А вот дочка — подарок небесный, расцветет для родителей дом. Может стать она примой известной, редко-редко ходившей пешком. Так вся жизнь только вместе с тобою пролетит, как весенняя трель. Но прожить не хотел бы с другой, вот бы вместе с тобою туннель. Спасибо.